У нас люди, знаете, когда смотришь на этих людей, вот в тот момент я запомнил, когда вот в 2014 году начиналась война и в 22-м начиналась угу. война. Все люди какие-то были более добрыми, более сплоченными, более добрыми, еще раз повторюсь. А потом, когда уже оно все дальше, дальше, люди как-то уже стали забывать. И как-то смотришь, даже вот сейчас на дорогах, да, вот я водитель, как они ведут себя на дорогах. Там на проспекте Победы подъезжаешь на Сакар заправку, там люди, ну, они не, ну по возрасту они не, мал, не, не маленькие, а именно по возрасту там людям по 30 лет, но ну, их вообще ничего не интересует, как бы раньше это тигерило, а сейчас как-то уже не обращаешь внимания, ты видишь тех людей, которые вот постоянно с тобой, которые что-то делают для страны для победы, да, вот с ними ты как бы и ты им помогаешь, они тебе помогают, и мы вместе помогаем, то есть стране. Ну, вокруг стараюсь себя окружать такими людьми.